мы с молодым человеком решили открыть мастерскую для художников в Москве, потому что, как оказалось, с этим проблема. Найти рабочее место крайне сложно. Делали все так, как хотели бы сами. 4-метровые потолки, белые стены, большие окна, место для хранения холстов. Мастерская вышла настолько классной, что я со своей старой переехала сюда, потому что помимо вдохновения здесь еще и очень хороший свет, и получаются красивые видео. Недавно у нас освободилось пару мест, поэтому если вы искали себе пространство, то пишите мне в личку или скидывайте своим друзьям-художникам, возможно, им будет полезно.